Нож Скиф такой вот мощный силовой инструмент. Клинок 145 мм длина и 3,8 толщина обуха в основании. Задуман нож для работы в экстремальных условиях, то есть в условиях низкой температуры. Здесь взят клинок, это Elmax, то есть, как известно, сталь, которая к минусовым температурам особо не восприимчива, как говорится. И рукоять. Рукоять здесь без металлических изделий. Больстер навершие это Ironwood, железное дерево, то есть самой высокой плотности, то есть минимум влаги. То есть она не будет замерзать, не давать трещины на морозе. И основная часть рукояти это береста. То есть опять же теплая, мягкая. А цена этого замечательного изделия будет всего 12 тысяч рублей. Так что 8929 038 8908.